Здравствуйте! Иметь у себя дома камин вполне реально и доступно. Такую возможность вам дает электрический очаг Electrolux и FPP 1020 LS. Благодаря системе Real Fire Perfect очаг максимально близок к сходству с настоящим камином. За матовой декоративной решеткой располагаются настоящие угли, которые можно легко уложить, не пачкая руки с помощью перчаток, которые входят в комплект. Успокаивающий реалистичный звук потрескивания дров поможет вам расслабиться после рабочего дня. Для комфортного пользования управлять очагом можно с помощью пульта дистанционного управления. Нажав всего лишь на одну кнопку, вы можете выбрать мощность обогрева, изменить яркость пламени и отрегулировать громкость потрескивания дров. Также это можно сделать из панели управления на корпусе прибора. Очаг можно использовать как элемент декора без обогрева, просто наслаждаясь игрой пламени. При этом расход электроэнергии будет на очень низком уровне, всего 6 Вт. На все очаги Electrolux дается расширенная гарантия 2 года. Очаг можно установить в нише в стене, но есть более утонченные варианты, о которых я вам с удовольствием расскажу, а именно декоративные порталы серии Bianca и Nocci. Порталы изготовлены из МДФ высшего сорта. Покрытие – натуральный шпон дерева. Для окрашивания используются итальянские краски премиум-класса. Порталы серии Bianca выполнены в строгом и простом стиле, в духе современного минимализма и прекрасно впишутся в любой интерьер. Порталы изготавливаются в 7 различных цветах шпона. Портал серии Nocci имеет гармоничный и сдержанный стиль с использованием цветочного орнамента. Портал также изготавливается в 7 различных цветах шпона, что позволит подобрать портал именно под ваш интерьер. Все порталы имеют 3 степени защиты при транспортировке и поставляются в собранном виде. Вам нужно только распаковать портал и установить его на выбранное место с доступом к электрической розетке и наслаждаться атмосферой уюта у вас дома.